Советик. Две копеечки, тридцать шестый год. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Не да маленькой. Дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за находочка. Копеечка Александра Первого. Сейчас я на ней протру и получше покажу, что оно за монетка такая. Такую вот монеточку выдала. Одна копеечка Александра Первого. Такая емочка. 1818 рік. Ну що, шукаємо далі. Сигнатчик був 81. Почав копати. Це вже травичка всього трошки заліз. Почав копати, а воно прямо і вискочило, зверху лежала така вот находочка. Зараз будемо дивитися, що воно за находочка така. пуговка. Ща я неї і получше покажу, що воно за пуговка. От пугочку со львом видала. Лев набитий. На пуговці. Це моя друга така пугочка. І друга пугочка. практично на цему месте такая вот пугочка интересна с солевом жалко конечно что ушко подламано через другой стороны какие-то надписи она просматривается надо чистить такая вот пугочка ну шо, шукаем дальше а мы не с такой вот ямочки Давай вот такой вот находочку. Сейчас будем делиться, что у нас за находочка. Ха, монетки. Такая вот находочка. Масончика от пятеру перерубала. Орла видно. Или, пятер, или Орла видно. или пятеро или десятку. Орла видно. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что это за находочка две копеечки 26 год такая вот монеточка ну что шукаем дальше а мы с такой вот ямочки дала такую вот находочку сейчас будем делать что она за находочка такая тарелочек. Две копеечки. Сейчас я его протру и получше покажу, что за монетка. Вот монеточку выдала. Две копеечки. Николая второго такая вот монеточка. Две копеечки 1901 год. Такая вот монетка. СПБшка. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки на маленькой копать задолбался. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что у за монеточка такая. Интересная. А у нас серебришка. Походу. Да, серебришка. Сейчас я не протру и получше покажу, что за монетка. Такую вот монеточку выдала. под подубытенькую доходы 15 копеечек. 1923 год. Такая вот монеточка была. Ну что, шукаем дальше. А мы такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что он за монетка. На копеечка двадцать четвертый год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за монеточка такая. Копеечка Николая Первого, наверное. Читай Николая Второго. я не протру и получше покажу, что воно за монетка такая. Такую вот монеточку выдало, одна копеечка. 1911 года. СПБшка. Все, сохранчик такие бодренький. Одна копейка. Ну что, Шукаем дальше. Да, мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем думать, что у нас за монеточка такая. 10 копеечный щитовичок. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подводим итог копа. Все, потрошку накопал. Советов 7 штук. Не, 8. Одна серебряная. Царьки. 7,5. с крестика серебряного, сережку серебряную. Ну а терсы все по порядку, что попадалось. Такая вот железная застежечка на поясок. Пугочка с СССР. С репом и молотом. Так. Таких вот две пугочки. Так. Два совета поздних. Такая вот пуговичка обломана. Такая вот штучка цинка. Какие-то медальончик, чекулончик был. Так. Такая вот застежечка была. 4 поздних советика таких вот три единички 1 двоечка всетры поздних советика 15 копеечек 2 копеечки 1 копеечка Так, зачеванный совет, ранний. Так, такая вот пухучка с якорем. Так, Ещё два поздних совета. Пяттак и трояк. Так, триконимки таких вот выдала. Немецкую монетку за алюминия. Такая вот монетка. Так. Такую вот пуговочку со львом. Так. Так, вот пугучка. Без ничего, без надписей. Так. Такие колечко. Медные, челотунные. Перстенечек такие вот. Цяточка в середине. Так такие от хрестик такая вот ладенка.

Так. Теперь до церкви. Такого вот масона порвали пятерку. Пять копеечек. С этой стороны орла трохи видно. А с этой стороны полностью лыса. Так. Копеечка 1911 года. Такая вот. Так одна друга копеечки, 1898 год, так, одна друга копеечки, и есть, ага, 1897 год, так, две копеечки, 1901 год такая вот монетка. Так. Екатериновская, Елисаветовская, то ли полушка. Да, Емочка тут. А тут год 86. Значит, Екатериновская. Деньга. Так. Одна копеечка 1898 года. Так. Одна копеечка. 1818 года. Так. Кусок серебряной сережечки. Цена вот это уже чешу. Такие вот кусочек. Обломыш. Так. Серебряная монетка подуставшая. Советы. У все только год выйдет на 23 1923 год. 15 копеечек. Такая вот монеточка. И серебряный хрестик такие вот в эмалях. Робано 84 АС ММ. Такая вот находочка была тоже. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачимся на следующем копе.